Ne yaparsan yap benim umrumda değil. Niye biliyor musun? Çünkü sen bitirdin. Gözümün içine baka baka yalan söyledin Melek. Cihan. Çok büyük bir hata yapmışsın. Ben dedi yaşadığımız o güzel günleri ben unutamıyorum. Amca ben korktum. Meleğin üzülmesinden, onu kaybetmekten korktum. Здравствуйте, мои дорогие подписчики! Добро пожаловать на наш канал. Не забудьте подписаться на наш канал, чтобы быть в курсе новых видео. Ревность, сожаление и подавленные чувства любви, которые переносят в себе уже много лет, в конечном итоге достигнут неконтролируемой точки. Он решит использовать свою старую искренность и любовь к Джихану в качестве угрозы для Мелек. Признание «я пришел разрушить твой дом» не будет просто предложением, это разрушит мир Мелика. Когда Пери сделает это признание, она почувствует огромное облегчение, но это облегчение будет кратковременным. Потому что когда Мелек внезапно станет свидетелем этой сцены, она совершенно неправильно поймет контекст события и подумает, что у Джихана есть тайное прошлое с Пери и что у них даже все еще есть связь. Мелек, чье сердце разорвется от этой мысли, не сможет сдержать слез и уйдет оттуда, не сказав Джихану ни слова. Пока Джихан пытается понять, что произошло, он видит состояние Мелек и чувствует, будто ему в сердце вонзили нож. Он начнет преследовать ее, но обида Мелек будет столь велика, что остановить ее будет непросто. Эта сцена станет одним из самых тяжелых моментов для Джихана, в которой столкнутся его гнев по отношению к Пери и его глубокая любовь к Мелек. Джихан никогда не забудет разочарование, которое он увидел в глазах Мелек. Он дорого заплатит за то, что не был с ней честен. Он столкнется со своим страхом потерять Мелек в своем внутреннем мире и проявит смелость раскрыть все, что он скрывал до сих пор. Сначала он отправится к Тахсин-бею. Он расскажет ей все одно за другим и с открытым сердцем поделится своим замешательством и ошибками, которые он совершил. Увидев честность и раскаяние Джихана, Тахсин-бей решает помочь ему. Тахсин-бей скажет Джихану, что ему нужно превратить свою любовь к Мелек в действие. Он объяснит, что ему нужно вернуть ее доверие усилиями, а не словами. В то же время Сумру Ханем и Сансус Ханем также встанут на сторону Мелек, поскольку они станут свидетелями ее слез. Однако со временем они поймут, что у Джихана есть и хорошие стороны. Они увидят, как Джихан боролся за любовь. Эти две женщины построят мост между собой, чтобы смягчить сердце Мелек и объяснить, что намерения Джихана реальны. Как раз в тот момент, когда все постепенно встает на свои места, происходит крупное ограбление ювелирного магазина, куда Мелек и Джихан ходили вместе. Это событие изменит ритм сериала в совершенно ином направлении. Джихан проявит огромное мужество, пытаясь защитить Мелек среди паникующей толпы, на которую нападают вооруженные грабители. Однако, когда один из нападавших нажимает на курок, Джихан получает ранение в грудь. Крики Мелика разорвут сердце всех, кто будет смотреть на них. Эта сцена станет переломным моментом, когда Мелек поймет, как сильно она на самом деле любит Джихана. Часы, проведенные в больнице в окружении близких, молящихся матерей, Мелек, ожидающий рядом с Джиханом, и родственников Джихана, которые будут с большой тревогой ждать, пока Джихан выживет. Мир столкнется со смертью, но вернется к жизни силой любви и молитвами близких. После этого события будет пропуск по времени. В финальном эпизоде все будет передано в ускоренном режиме. Джихан будет рядом с Мелек, полностью выздоровевший. Он предстанет перед нами как человек, который держит Мелек за руку и полон решимости построить с ней совместную жизнь. Мелек и Джихан теперь будут жить своей любовью, ничего не боясь. Они будут вместе ждать рождения ребенка. Этот ребенок станет величайшим чудом после всех пережитых ими бурь. Хотя пол ребенка пока неизвестен, эта тайна вызовет у зрителей приятное волнение. Будь то девочка или мальчик, этот ребенок станет символом их вечной любви. С другой стороны, Тахсин-бей теперь захочет начать свою жизнь заново. Он не будет скрывать своей любви к Сумру Ханем и открыто заявит, что хочет провести с ней свою жизнь. Госпожа Сумру будет очень впечатлена этим предложением. Несмотря на то, что поначалу она колеблется, она смягчается перед лицом решимости и любви Тахсин-бея.
В финальном эпизоде состоится свадьба этой прекрасной пары. Однако для этой свадьбы им придется дождаться возвращения Нуха и Севилай из медового месяца. Тахсин Бей организует свадьбу, которая сделает женщину всей его жизни счастливой. Также ожидается бурный процесс на фронтах Эсма и Эсад. Несмотря на то, что Эсад полон сожалений, Эсма возведет между ним и ним стены. Асад попытается преодолеть эти стены одну за другой. Каждый его жест, каждое сказанное им слово начнут растоплять лед в сердце Эсмы. В конце концов Эсма поверит, что Эсад изменился, и что она снова может ему доверять. В финале эти двое откроют совершенно новую страницу, держа своих детей вместе. После романтических дней медового месяца Нух и Севилай получат известие, которое удвоит их счастье. Когда Нух узнает, что Севилай беременна, он утопит свою радость в слезах. Члены семьи отреагируют на эту новость с большим энтузиазмом. Благодаря прыжку во времени мы также станем свидетелями моментов, когда Севилай готовится к родам или держит своих детей на руках. Отношения между Назимом и Харикой возродятся. Хотя Назим думает, что Харика не изменилась, со временем он увидит, насколько взрослой она стала на самом деле. Принятие Харикой себя такой, какая она есть, и сохранение чувств к Назиму повлияют на Назима. Возрождение этой любви еще больше усилит эмоциональную сторону сериала. Назим отнесется к этим отношениям серьезно и ясно даст понять Джихану, что его намерения серьезны. Хикмет и Халиль останутся совсем одни, потеряв все, что они приобрели обманом. Хикмет будет зол на себя за то, что поддался лжи Халиля. Но с этим спадом они начнут понимать, что действительно важно в жизни. Несмотря на это, им не удастся избежать страданий, и в финале сериала им придется продолжать расплачиваться за прошлое. Пока Беньямин и Джанан пытаются наладить свои отношения, тот факт, что Тюркан все еще работает дома, ставит ситуацию в тупик. Присутствие Тюркана вызовет неуверенность Джанан. Эта напряженность приведет к новым кризисам между Беньямином и Джананом. Если Тюркан покинет дом со своей гордостью, эта пара снова обретет мир. Вы можете поделиться своим ценным мнением в разделе комментариев. Не забудьте подписаться и включить уведомления, чтобы получать больше видео. Увидимся в следующем видео. Береги себя. До свидания.